очень много найти и прочитать. Для меня вот это определение является руководителем тематической группы. В поиске понимания этой темы я натолкнулся на то, что сейчас, по статистике Google, раунды, Украина и Россия является лидером по запросам заработка в интернете. И как вот пишет безрукового Виталия, в своем блоге, который, к сожалению, вчера она закрыла, я не знаю зачем, это о том, что нужно успеть э, адаптироваться к этому интернету, потому что сейчас очень <с идет <с момент какой-то социализации. Для нас это как руководителей групп, это очень важный момент. Это возможность сейчас реализовать, собрать общество, команду, которая и даст возможность дальше зарабатывать. Итак, основная часть, с чего нужно начать, это идея. Это вот самое основное, с чего начинается, как руководитель. Здесь уже звучало. Вот внизу нашел пункт, просто у меня по образованию, я менеджер еще инноваций. Сразу же вижу книгу «Инновации». Приобрел, с любой страницы открываем, теории достаточно механизмов, как формировать эту идею. Для меня, как практически, Опыт – это вот первое, это формула. Каждый этап проекта, он вырастает в 10 раз его расходы. Если мы начали, вот я какой-то говорю, все, начинаю с сегодняшнего дня, это одна единица. Когда я начинаю формировать идею, генерировать, команду игрой, это уже 10. И вот здесь, на каждом из этих этапов, нужно четко понимать, когда нужно идею отсекать. Когда мы генерируем там 10, 30 идей, вот здесь очень важный аспект не выбирать лучшую идею, а не пропустить дальше худший вариант, не способный, не, который не даст ничего. Вот в этом четкий критерий, это нужно четко уяснить. Почему это из этой формулы? Если мы развиваем там, 10 идей, то на первом этапе это уже 100. На следующем умножаем 100 на 10. И тут мы должны четко знать, когда остановиться. Потому что наши расходы будут очень увеличиваться. Итак, здесь просто я хочу подвести еще к одному моменту, что мы сейчас обсудим. Это определенный мой опыт. Вот тут написано 118 странице опасность замолкания». Любая инновация может задохнуться, если культура компании не предусматривает широкое обсуждение всех сложностей и неприятностей, которые сулит нововведение. Я очень понял, что зарабатывать можно за этот короткий период двумя способами. Прибыль вносит. Две вещи. Это маркетинг и инновации. Все остальное поддерживает компанию, организацию только на плаву. Поэтому очень большие затраты должны быть на эти два пункта. Относительно механизмов новаций, идеи генерации, я надеюсь, что вы удосужитесь прочитать их очень большое количество. Начиная от мозгового штурма, с когда вы собираете команду, и заканчивая гирляндами там, разными, или mind map, как здесь вот описано. Итак, что я хотел, самый основной месседж, это идеи, как я говорю, что начинается все намного заранее. И вот как относительно меня, то это принятие решения. Из той формулы говорим. Руководитель определяет момент, когда мы говорим, все, мы эту неделю заканчиваем, мы не разрабатываем. Мы дальше не идем ей в ходу. И чем раньше вы это определите, тем меньше у вас расходов. Сейчас я поясню очень все это на практике, которую результаты дали 2010 год. Где мы взяли нишу рынок и отработали его и достигли результата. Но я буду говорить о, о своих фейлах, недоликах, вот, чтобы вы в дальнейшем такого не допустили. Это пять пунктов, которые я определенно выделил для того, чтобы вы понимали, что такое стратегическое планирование как руководителя перед тематической группой. Ну, пятое, конечно, системное мышление. Это все занимает очень большой уровень понимания, вы должны с этим сжиться. Итак, практический пример. На основе argumentator.org. Сейчас он не работает. Он отработал в январь, февраль, март, апрель. В апреле он, в принципе, команда перестала работать. Что такое аргументатор? Это тематический центр для общества, которое занимается игрой в дебаты. Не очень большое, но очень мощное. В Америке все играли в дебаты, особенно все политики. Здесь в чем ситуация? Мы уже четко в самом начале понимали наш инвестор, кто будет. И внизу вы можете увидеть, вот здесь вам Это Международная ассоциация дебатеров. Мы четко понимали, что только они выдадут деньги под это. Потому что сейчас даже в принципе с Украины выходит. Мы больше знаем, мы понимали, что у них есть стратегический план выход на русскоязычное пространство. И нам нужно было показать, что наша команда это может сделать. Мы, конечно же, хотели, чтобы это был в нашем проекте, чтобы мы реализовались. За очень короткое время команда сама себя продала, но не проект, а именно команда, тематической группы. Это один из видов, тоже, можно сказать, заработка команды. Сейчас она является уже не команда аргументатора, а Ruid right Bay, русскоязычного их ресурса. Но с чего же начиналось? Начиналось все с идеи. У дебатеров нет коммуникации. Они используют стандартные ЖЖ, ВКонтакт, у каждого хотят сами себя обосноваться, каждый свои клубы какие-то, самоуправления, все это есть. Происходит у них коммуникации только в момент, когда они встречаются на этой игре. Международные какие-то. У них нет взаимосвязи и общения. Только личные контакты с помощью социальных сфер. Мы предоставили им возможность онлайн-дебатов в этом ресурсе с разработчиками. И команда состояла из двух аспектов. Медиа-части, которая вела блогосферу и контент. И вторая это программная. Вот, вот это две составляющие и ввели это. Подготовка состояла с 2009 года, ну весь почти 2009 год, и стартанули мы тестовый план где-то в 11 сентя... января 2010. 3 марта у нас была пресс-конференция основная в Донецке. 20-го начались переговоры с IDEA. Где IDEA сказала, нас интересует группа, вы выставьте условия. Команда состояла из двух аспектов. Итак, инвестор, аргументатор, цели, задачи ясны, понятно. Сообщество создать и базу дать возможности, как в принципе в тематические ресурсы, в социальные сети, как было предложено вот предыдущему докладчику. Итак, что же произошло? Когда команда выставила свои условия, инвестор сказал, мы согласны с вот этими условиями, с вот этими нет. И команда разделилась, потому что с определенной частью условий согласилась с медиа, те, кто занимается медиа, а с программой нет. Вот самая большая проблема, это возвращает в 2009 год, когда собрались эти две команды. Не было четко прописано, как в американском структуре проекта, что, как и какие условия, если инвестор приходит, на каких условиях соглашаться, на каких нет. Если образно перевести в абстрагированное понятие, это то, что один человек из четырех, если бы ушел в команду, ну, один из четырех, команда потеряла себестоимость 60%. 65. Здесь можно ввести и понимание того, что инвестор, э, во-первых, понял, что команда, во-первых, разделилась, я так понимаю, потому что они не обосновывали, почему это так произошло. Вот. Почему они сказали, нет, теперь ваша... Мы готовы вам вот это дать за вот такую-то сумму. И нам нужно вот это. То есть сам факт того, что команда пошла на уступок министра, да, конечно. Вы заканчиваете Нет, Не, давай. А, ну давай. Ваше питание, я вам выравковывал с лицом, а у другого... Нет, Я сейчас говорю, а, это не подруга, а, ну, это не зуб, но сразу... Вот таким образом удалось, потому что там было совершенно зарекомендовало, не только ребят, идеи, они еще не в тех, но не в тир, И сейчас я, я, я тоже так должен оценить, что это тот, кто надо отвечать. Это значит, что факты ни не работает. Я говорю о примере. Есть команда, это да, то есть, которая работает над проектом. Сказали, проект все, забыли о проекте, он вот висит на сайте. Нас интересует вот ваша команда. Выставьте условия. Условия были выставлены. Они состояли из двух аспектов медиа с части программы, потому что мы собирались развиваться совсем других как Итак, произошла ситуация в том, что инвестор сказал, нас не интересует ваше ПО специализированное, которое вы собираетесь писать, нас интересует там, ПО свободное, которое вы берете, там, двигатель бесплатный, ставите и работаете. Это о чем говорит? О том, что интересует даже не вся команда, а команда эта. Но переговоры не шли со всей командой, правильно? И вот здесь вот ситуация. Это не 900, это результат. Команда стоила на момент переговоров выставления свою в сумму. Да. Ну, образно, да, будем говорить. Я сейчас на отходим. 100% стоила. Вот. Из этих 100%, после того, как переговоры шли 4 месяца, было определено, что интересует не эта команда, а вот эта часть. И, к сожалению, команда пошла на это. Потому что не было договоренности заранее, на что не пошло. Ну, то есть вот каких-то нюансов. Вот эта неготовность, это вот большая проблема была. Это фейл, который основной. В основном, сколько потеряли, если в гривнах эквиваленте, намного больше, чем 200 тысяч. За самокамом. Да. Я что нужно, так, делить пирог, который еще не испекли. Я могу сказать, что я видел э, команды, которые подписывают договор, это состоит примерно, я не знаю, из, ну, ну, сказать 15 томов, 15 разделов, где идет четкие пункты, что как, что можно и в каких условиях, что будет. Я Теоретически. Думаю, я думаю, что это зависит от проекта. Давайте это проверим. Ну, я могу сказать, что если этого нет, вот, то в любом случае, столкнетесь с этим камнем преткновения. Это должно быть оговорено в самом начале. В любом случае, даже если что, то какие условия какие процентные соотношения. И на что мы соглашаемся с инвесторами такими, на что мы не соглашаемся. И просто вот в чем ситуация? Когда команда, пол, ну, большая часть команды пошла на эти условия, произошла ситуация о том, что ей выставили сумму, которую ей дадут, если она уже согнута, потому что она пошла на пятнам к Вот именно вот эти переговоры, которые тематически группы, вот зарабатывание как основное, вы должны четко понимать. Сколько ви стоите, как профессионал, когда ви развиваетесь в этой тематике, ви закриваєте нишу і ви являєтесь вже, ну не знаю, монополістом не монополістом, ведучою частиною, так? Да. Якщо я правильно вас зрозумів, у вас була вартість команди 100 тисяч. Ну, я вмовно втратив. Умовно 100%. Тобто відповідно, після того, як втратився, втратили частину команди, ну. ви по угоді э, отримували на 65% менше. П'ять? Да. Ну. То есть, если это четко понятно, что это не пропорционально. Команда состояла примерно 50 на 50. Ну, просто вот это из расчета, это просто у меня три технических образования, я привожу к каким-то моментам, чтобы это было четко явиться. Вот, 4 на 1, чтобы было понятно, что один ушел и ушел. Вот в этой части нужно четко контролировать этот момент, как руководителя. Потому что для меня, как руководителя или там момент, когда ты упускаешь момент контроля всей команды, всех нюансов, происходит то, что ты упускаешь. Я же говорю, что насколько была упущена сумма вот, из-за одного маленького камня преткновения. Вот этот вот нюанс, они все должны быть прописаны. Я это уже знаю и уже прописываю в следующих проектах. Вот сейчас с инвестором, который пришел в новый проект, который мы реализовываем, там это все нюанс прописан. И вот сейчас если этот, как его, команда не реализует, а команда реализует. Второй аспект. Это то, что когда приходят деньги, коммерциализация от команды. Вот тут вы четко должны знать, что момент, когда команда работает на результат, это одна команда, которая получает или не получает деньги, она а сама мотивация. И когда они уже приходят к моменту, когда они получают инвестиционные деньги и начинают получать за это деньги. Происходит ситуация, что к конечному этапу, в финалу может прийти совсем другая команда. Потому что не каждый может за идею работать, а потом получать деньги. Он теряет эту нить. И вот как руководителю это большая ситуация, большая необходимость, это мотивации, как вы говорили, вот, относительно всей команды. И вы должны четко это понимать, что не каждый человек может работать за платно или за бесплатно. И что эти разные структуры. В идеальном случае, когда за бесплатно, это на мотивации, когда платно, ту же мотивация, которая была, и вы платите деньги, теряется вообще краски жизни, можно даже так сказать. И человек перестает эффективно работать. Да. вы сказать, что если изначально человек работал на эти самых деньги, то теряется мотивация? Да. Я хочу сказать, я это, это ну, красота. Это так вот ну, можно сказать, что это не так, но это так же. Потому что ну, я уже две группы работаю на мотивации, потом доходим до результата. Получают деньги, команды меняются вообще полностью. Потому что. Человек... идеи, как их не, а не а Идеи меняются. Вот инвестор пришел, дает деньги, команда меняется, потому что она добилась этого результата. Краски жизни сорвала, начинает получать деньги, и они перестают эффективно работать. А проект должен продолжаться и развиваться, стартовать. И вот здесь вот момент. Да. А, ну, скажите, пожалуйста, художник, початковый, початкующему художнику, а, дивіться, сегодня, протягом дня, когда ну, все выступающие, когда э, заходила мова за кошторис, Всі говорили про якісь, ну скажімо, умовна сума. Але от питання для тих, хто тільки починає, скажімо, будь-які веб-проекти, яким чином дізнатись, скільки це коштує. Тобто це від фонаря, чи це від, е, від кількості потрачених будинків, яким чином оцінити і назвати якусь ціну ну, менш-більш адекватно? Зараз скажу. Ну просто от Ряд SEO пишуть, що перші якісь свої веб-проєкти, а не фонаря суму. <свист> <свист> ну, <Но, свист> это так сказать. Когда уже ты берешь основательно, то вообще это целый есть процесс в финансах. Особенно это сейчас доверяют в Европе. И сейчас у нас начинают развиваться аудиторские конторы. Вот их приглашают, и они оценивают этот момент. Там очень большие критерии, большие формулы, как вот бизнес. И вот эта сумма потом ставится. Ну, сказать, ну, это отдельная лекция, можно в отдельно углубиться в этой части. Можно не использовать этот пункт, а сказать «от фонаря», как, допустим, ну вот, есть внизу книги, которые там да, говорят про этот, какой, самый большой бизнес, вот, там Link Exchange, которые вот этот вот бизнес продавали, то от фонаря выставили сумму 65 миллионов, да. Я просто еду с командой, которая на называться «Моноклассия», она называется «Взорочник». Скрипя сердцем, честно, отрываешь как от души. Это тяжело. Человек самостоятельно. Ну, я могу сказать сейчас, Колизей медиа предоставляет возможность как стартовать. Она вот плацдан для команд. Мы набираем инициативную группу, обучаем, делаем. Потом они сами преобразовываются. Я могу сказать, что вот этот проект, который я говорю про коммерциализацию, это просто такой вот, пример. Привожу. Просто эта команда уже преобразовалась, она не в структуре Колизей медиа, она отдельная общественная организация. Она выбрала свою форму деятельности, ну как бы. Ведов, и сейчас они вот такими вот грантовыми моментами реализуют свои задачи. Они отдельная структура. Мы им помогаем продолжать именно менеджмент этих организаций. То есть вот как, что это происходит. Они реализовывают проект. В вот общем, задача. Ну, то есть мы как платформа помогаем. Эта благотворительность предназначена для того, что в дальнейшем Колизей Медиа будет оборачивать большие суммы, когда создаст имя. Это любая организация. То есть это сейчас вложение в саму организацию. Таким образом. Создаем вокруг себя друзей, с которыми мы работаем. Да. Вы знаете проблему о том, что с командой происходит и какие последствия. Это как бороться? Бороться? Хорошо. Все понимают, да? Не вопрос. Как я начал бороться? А Это только... Проблема коммерциализация. Тем, что команды разваливаются, меняются, проект не доводит до конца. В тот момент, когда приходит к деньгам команда друг другая и так далее. Как с этим бороться? Как повторить да, правильную да. команду с вашей точки зрения? Никоманду. Угу. Я тоже начинал с того, что строил команду. Брал, здесь даже есть аспект, как команда организаторы организатор инноваций. И тут расписаны каждый, как, вот сколько должно быть человек и какой должен быть человек. Я тоже исходил из этого. И строил там разные функции, разные методы, способы. Могу только сказать одно что только культура вот внутри этой команды, что происходит, этапы вот эти, вот только они дают возможность, вот культура внутри, что саморазвитие команды, этапы эволюции, и вот что происходит с командой. Сейчас у меня команды, у меня все, все переговоры проходят в ночное время. И это происходит таким образом. Сейчас объясню. Снимается библиотека двухэтажное здание, Устраивается чайная церемония. Если человек устал, книга, там еще какие-то нюансы. Но это нон-стоп проходит примерно 16 до 24 часов. Переговоры, моменты, контент-план, таким образом. Даже обучение. Это то есть ваша фишка? Ну это фишка, это культура, да. То есть таким образом формируется сама команда и понимание, что вот, вот так мы делаем, вот это вот оно. И они этот момент ждут. Но это закрытые. Хотя мы даже открываем, мы приглашаем сторонних, но они могут только приходить, смотреть, как мы работаем. Таким образом увеличивается сама целостность команды и расширяется она. И просто вот мотивация таким образом, хотя и коммерческие или некоммерческие проекты, это не имеет значения. Таким образом каждый проходит через этот этап. Главное, что мы их разделяем. Тяжело, потому что работаем нон-стоп. Я, это вот. не понял. Культура. Вот mm. как вы взаимодействуете, что там? Окей, я думаю, что все запитания вы в приватном формате. Давайте подякуем Алексею за его информацию.